As we are entering a world that is becoming more unstable, the world you are being commissioned into has the potential for significant international conflict between great powers, and that potential is increasing, not decreasing. We are also on the cusp of a change in the fundamental character of war. The nature of war is not going to change. It's immutable. It's still a political act. It's a decision by humans to impose their political will on their opponent by the use of violence, as you all studied here. War will still be characterized by chance and fog and friction, and its causes will likely still adhere to Thucydides' famous analysis of fear, pride, and interest. But the character of war, how wars are fought, where wars are fought, with what weapons, technologies, organizations, and doctrines, in short, the ways and means of war, that is undergoing a fundamental, profound, and significant change. About 8 years ago, when the idea of membership of Ukraine in NATO came up, I wrote an article in which I said that the ideal outcome would be if Ukraine could be constituted as a neutral kind of state, as a bridge between Russia and Europe, rather than as the front line of groupings within Europe. I think that opportunity does not now exist in the same manner, but it could still be conceived as an ultimate objective. Я вернусь к другой маленькой детали, которая меня крайне шокировала. Мы были на севере от Киева. Я думаю, это было где-то между Чернобылем и Киевской областью. Мы были вместе с украинскими военными, под их охраной, в кавычках. И украинские военные достают минометы, берут их и стреляют. Я точно не знаю, может, они из этих мортир хотели попасть по расположению русских. Я не знаю. Они выстрелили вперед на 100 метров, и снаряды упали в небольшой парк. К счастью, жертв не было. С нами в укрытии сидели журналисты, поскольку нам не разрешали выходить. Западные журналисты? Точно, западные. Через некоторое время нам говорят, что мы можем идти. Нас сопровождали, потому что нам надо было пройти мимо того места, чтобы дойти до точки, где нас ждали. И когда мы проходили мимо места, куда упал снаряд, я вижу, как СМИ снимают репортаж. Я слушаю, потому что репортаж был на английском, и они говорят: «Бла-бла, это от места прилета российского снаряда. Это бомбардировка гражданского района и так далее». Когда они закончили, я смотрю на них и спрашиваю: «Почему вы так говорите?» Я говорю: «Вы же прекрасно видели, что было. Вы были со мной». Они говорят: «Нет, нет, ничего страшного. Это для картинки». Вот что они мне ответили. А я им говорю: этого не может быть. Даю им пройти, и как только возвращаюсь во Францию, я вижу, знаете ли, я наткнулся на эти изображения, взятые также французскими СМИ, с этим знаменитым маленьким парком, в котором играют дети, на который упали снаряды. И я говорю: этого не может быть. Эти снаряды не имеют ничего общего с тем, что произошло. Это была ошибка украинских военных, а в реальности ее превратили в обстрел российскими военными. И поэтому я спросил себя, а все остальные репортажи, говорят ли они правду или тоже лгут? Seitdem ist etwas in Bewegung geraten beim Thema Waffenlieferung. Bist du zufrieden damit oder müsste mehr kommen aus Deutschland? Es ist immer eine ständige Frage, wann reicht es denn den Ukrainern? Weil die Ukrainer fragen immer nach Hilfe. Beim allen, aber auch vor allem Militärunterstützung. Weil ein Krieg wird entschieden auf dem Feld, in der Schlacht. Mit Fäusten ist es ganz schwer, sich zu verteidigen. Man
wenn gegen dich sind Waffen eingerichtet, dann musst du auch entsprechend auch mit den Waffen sich verteidigen. Und da gibt es kein Wenn und Aber. Und wir sind schon viel weiter in Deutschland. Ich sage mal wir, weil es ist auch eine zweite Heimat. Diese Unterstützung ist enorm wichtig, jetzt, mit Waffenlieferung. Wie viel genug ist, wissen wir noch nicht. Was reicht und was nicht, wissen wir nicht. Aber wir brauchen mehr. Слава Україні! До вас зараз вище командування, до вас звертається, блядь, 4-та, 5-та, 6-та рота. Точніше те, що від неї лишилося. Ми не відмовляємося воювати. Ми просимо того, щоб нам просто дали перепочити, щоб людям потрібен відпочинок. Всім стан морально низький. Потрібно підлікуватися. Нам поступають такі команди, які ми не можемо їх фізично виконувати, тому що це вони є злочинними. Нас немає з ким вже йти. Люди, хто 300-й, хто 200-й. Потрібно, щоб хтось нас почув, щоб нас підтримали. Людям потрібен відпочинок. 14-та бригада, 2-й батальйон, 4-та, 5-та, 6-та рота. Це все, що від неї вийшов раз. Чекаємо від вас результатів. У нас техніки немає. Техніки немає, нічого немає. Нема чим воювати. Неможливо просто взагалі виконувати якісь команди. Підтримки немає. Підтримки також немає. Хто це має вирішувати? Когда они вот эту свою остервенелость переживут, и когда они вдруг решат, что есть Россия, которая никуда не делась, которая здесь находится, которая, я убежден, укрепляется с каждым годом, и захотят как-то что-то предложить в плане возобновления отношений, мы подумаем. И подумаем серьезно, нужно это нам будет или не очень. Потому что, еще раз повторю, мы создаем сейчас не просто некий процесс импортозамещения. Мы должны прекратить каким-либо образом зависеть от поставок чего бы то ни было с Запада для обеспечения развития критически важных отраслей, критически важных для безопасности, экономики и социальной сферы нашей Родины. Ich verstehe unseren Bundeskanzler wirklich nicht, dass er da so verhalten ist und auch hinter dem Beschluss des Bundestages vom 27. April zurückbleibt, der ja sehr umfassend die Regierung unterstützt. Und genau auf diesen Antrag sprach uns, also Friedrich Merz und mich, Selenskyj an. Und da wird schon deutlich, das Misstrauen oder die Vorsicht. Ich will das mal an einem Beispiel deutlich machen. Selenskyj sagte, vor den Kriegsverbrechen von Irpin, Butscha und anderen Orten waren sie bereit, auf die Krim zu verzichten, auf die NATO-Mitgliedschaft zu verzichten und die Ukraine in den Grenzen vom Januar diesen Jahres zu akzeptieren. Das wäre auch seine Definition von Sieg gewesen. Das könnten wir auch unterstützen. Und dann blieben die Lieferungen schwerer Waffen aus. Und er sieht auch die Unterstützungsleistungen sehr, wie soll ich sagen, hinter den Möglichkeiten bleibend. Und Deutschland als Scharnierland in Europa leistet nicht das, was wir könnten. Und vor allen Dingen haben wir ja dem Bundeskanzler die Rückendeckung gegeben, dies zu tun. Und ich sehe die Kritik nicht in der FDP und nicht bei den Grünen, sondern ausschließlich im Kanzleramt. NATO ei lisää turvallisuutta Suomelle. Suomessa on paljon ihmisiä, mitkä vastustaa NATOa. Me ei tiedetä tarkkaan, kuinka iso prosentti Suomessa vastustaa, mutta ennen se on ollut 60-70% NATOn vastustus. Ja nimenomaan sen takia, että NATO lisää jännitteitä Venäjän kanssa. Meillä on pitkä yhteinen 1300 kilometriä pitkä raja ja suomalaiset on oppinut elämään Venäjän kanssa tässä 80 vuotta sopuisasti ja eivät halua jännitteitä lisää. Ja tämä on se syy, minkä takia kansanäänestystä muun muassa suomalaiset poliitikot ei sallineet. No, Suomen media käsittelee
täysin yksipuolisesti NATOa. Ja itse asiassa mediaakin suurempi ongelma Suomessa on sosiaalinen media. Jos sä sanot mitään NATO-kierteistä, niin sä olet heti vieraan vallan agentti, eli tässä tapauksessa Venäjän agentti, ja Suomessa puhutaan Putinin trolleista. Eli minua esimerkiksi mukaan rahoitettaisiin Venäjältä, että vastustaisin NATOa. Se ei ole siitä. Ihmiset pelotellaan, heidän työpaikoilleen jopa soitellaan ja huudetaan sosiaalisessa mediassa ja painostetaan heitä olematta vastustamatta tai kertomatta omaa mielipidettään. Проводили реконструкцию местности, и при реконструкции местности попали на позиции русских солдат. Вы как, сами сдались? Да, потому что мне как офицеру, первее всего, это жизнь личного состава. Я не стал ставить жизнь ихнюю на какие-то амбиции или какие-то героические поступки, потому что положить людей – это не героический поступок. Спасти людей – это человеческий поступок. Сколько человек с вами стали? 7 человек. Процентов 75 – это люди, которые в первый раз держат автомат в руках. А как кидают в такие горячие точки? Из-за брака кадров. Не хватает людей, да? Может, по-моральному какие-то поначалу была готовность, но когда приехали сюда и увидели реальную картину, не то, что показывают там по телевизору, да, мнение кардинально меняется, и уже начинаются задаваться какие-то вопросы. Но когда задаются какие-то вопросы, за ними последствует негативное, как бы, последствие. Азовцы обещали, что мы Мариуполь сотрем с лица земли. Это они не скрывали. То есть, как бы, и льготами не всеми пользовались, но все. То есть, садик, пожалуйста, за него они не платят, коммунальные они не платят. Они устраивались на работу для того, чтобы получать зарплату на предприятии, ну и свои вот эти деньги там служат, получают. То есть, у них двойная зарплата. И при этом они ни за что нигде не платили. Когда мы прятались в убежище в школе, напротив стоял миномет и вызывал огонь на себя, то есть прикрываясь нами. Они 5 дней нас так терроризировали. 5 дней. А что, он нас стрелял и уехал. Он нас стрелял и уехал. Так же самое они и между домами приезжали, ставили. Они отстреливались и уезжали, вызывая. То есть должна была прийти ответка. Но слава Богу, за эти дни ответка так и не пришла, потому что если бы она пришла, ну, много было бы жертв. 9-этажка, она разбита с той стороны, с нашего двора, потому что там был снайпер женщины. Украинский? Да. Женщина, снайпер, украинский? Да, в присутствии сына, жены уложила мужчину, просто ей так захотелось. Да. Она просто так убила гражданского человека? Да, гражданского человека.